Глаза ясные, как синего неба. Отличительный знак контрактора. Того, кому король духов ветра дал власть над всей атмосферой Земли. Печать ветра. Печать ветра. А сейчас давайте выпьем. Он опаздывает. Он слишком опаздывает. Блин, что он вообще делает? Сестрица Аяна, что-то не так? А? Нет, ничего. Он прибыл. Казума? О, Казума, присаживайся сюда. Простите за опоздание. Не беспокойся, это я позвал тебя так неожиданно. Хотя представлять, вероятно, не требуется. Это Ягами Казума, внесший большой вклад в разрешение инцидента с Фуга. Он объявился слишком поздно. Не так ли, Рен? Добро пожаловать, брат! Хочешь что-нибудь выпить? Я не хочу пить. Хочешь ли что-нибудь поесть? Я не голоден. Что с тобой? Опоздал и изображаешь безразличие. Не стой на дороге. Ты... Эпизод 5. Та, что отбросила сомнения. Если не ошибаюсь, ты... Огами? Мое имя Огами Мисао. Мне приказано обслуживать вас, Казума. Просите что угодно, без колебаний. Даже благосклонности на ночь? Если вы этого хотите. Негодяй! Ты слишком далеко зашел. Я не дам тебе и пальцем ее тронуть. Мисао, что с тобой? Ты хочешь потратить жизнь на него? Весьма жестокие слова, не так ли? Аяна, не надо так сердиться. Сегодня день, когда мы празднуем завершение инцидента с кланом Фуга. Более того, Казума отомстил тем, кто убил моего брата. Если я могу оплатить долг таким образом, это ничто для меня. Он уже получил плату за свою работу. Тебе не обязательно благодарить его. Она права. Ты не должна благодарить меня. Кроме того, относительно Такея и ее брата, я отчасти виновен в его смерти. Что ты имеешь в виду? Понятно, что Руя был одним из тех, кто убил Такао, но это я победил его перед этим. Рюя просто нанес решающий удар по Такея, когда тот уже не мог двигаться. Однако итог был бы таким же, даже если бы он мог двигаться. Так что можешь без сомнения использовать то, что спрятано в твоем рукаве.
Брат, Казума! Эй, ответь мне, Казума! Ты удовлетворена? Папа, не надо просто смотреть. Сделай же что-нибудь. Казума. Да? Если ты прекратишь, мы накажем Мисао. Масаюки, хотя она, возможно, и твоя дочь. Тебе ясно? Да. Как состоящая в клане Канаги, она должна осознавать последствия. Ты не должен наказывать ее. Меня не только не ранили, даже опасности никакой не было. Если ты так говоришь, значит оснований для наказания нет. Тем не менее, я не могу этого так оставить. Мисао, ты будешь наказана. Почему? Почему брат должен был умереть? Потому что он был слаб. брат, Казума! Ты хоть знаешь, что говоришь или нет? Что еще за жестокие шуточки? Если ты теперь сильный, неужели ты забыл, что значит быть слабым? Я ухожу, мне здесь больше нечего делать. Похоже, принцесса сегодня не в духе. Только что она сильно избила того бабника. Вы что-то сказали? Аяна, держу пари, что это связано с каким-то парнем. Юкари! Что это ты говоришь так неожиданно? Неужели в яблочко? Конечно нет. Тебе вовсе незачем это скрывать. Что он за человек? Говорю же вам. Можешь сразу сдаться. Юкари не упустит такую сенсационную новость. Это точно. Хватит, говорю же, ничего не было. Тратишь свою энергию, как обычно. Казума? Казума? Может ли быть? Быть такой энергичной хорошо, но будь внимательнее к окружающим. А? Это место... Ответь, Казума. Она твоя девушка? Никак нет, Кирика. Просто родственница. Ага, понятно. Тогда почему она расстроена? Она всегда расстроенная. Что ты сказал? Аяна, дети не должны болтаться в таких местах. Должно быть трудно быть увлеченной таким, как он. Вот сюрприз. Я не думала, что такие в ее вкусе. Эй, вы о чем там болтаете? А парни Аяна. Хотя, судя по тому, что мы видели, это безответная любовь. Это не так! Какое мне дело до этого придурка? Он тот, кого я ненавижу больше всех на свете! Тогда почему ты расстроилась? Ну, это... В любом случае, мне он не нравится. Так, я только что вспомнила, что мне надо кое-что сделать. Я спешу, так что увидимся. Она ушла. Нет никаких сомнений. Что ты думаешь о положении Аяны? Только не говори мне, что она не осознает своих чувств. В таком случае, она не только глупа. У нее еще и проблемы. Но это Аяна. Верно. Любовные дела становятся интересными. Точно. Ну почему Юкари и Наносы так спешат с выводами? С чего бы это мне любить такого парня? Кроме того, это вина Казумы. Что он вообще тут делал? Почему он был с той женщиной? Почему она держала его за руку? Более того, что они делали в отеле? Что он... Что? Куда пошел этот идиот? Да, в чем дело, сестрица Аяна? Иди ко мне прямо сейчас. Просто приди! Невозможно найти брата посреди города.
В отличие от магов ветра вроде брата, мы, маги огня, не обладаем умением отслеживать присутствие людей. Мужчины не сдаются. Если бы ты подумала, то вместо того, чтобы звать меня, ты бы позвонила прям брату по его номеру. Я не могу так поступить. С чего бы это мне захотелось разговаривать с ним по телефону? Сестра, давай сделаем перерыв. Я хочу пить. У меня нет на это времени. Сестра, А? это брат. И почему мы должны прятаться? Не беспокойся об этом. Похоже, что он один. Он с кем-то? Нет, нет. Но похоже, он кого-то ждет. Кого? О, кто-то пришел. Красивая. Эй, это же Мисао! Действительно, Мисао. У них свидание? Сестра? Идем! Хорошо. Сестра, нас заметят. Заткнись! Как ты видишь, ничего особенного, обычное свидание. Мы похожи на вуаристов. У меня нет такой грязной цели. Что-то не так, Казума? Нет, ничего. Сюда. Опять это место? Ты все еще хочешь продолжать это, сестра? Мы зашли так далеко, что поздно отступать. Идем! Брат! Сестра, дальше мы не можем. Эти двое! Сестра? Эй, сестра! В таком месте? В таком месте! Я не прощу тебя! Успокойся, сестра! Кампанелла? Что-то не так? Нет, этот отель лучше предыдущего. Ну, всего доброго. Даже с его силой нельзя выстоять против такого. Что ты делаешь? Аяна? Рен? Простите, что позволила себе такую вольность. Однако, это был самый удачный момент. Я отдам вам тело прямо сейчас. Тело? Мисао, только не говори мне, что всерьез думаешь, что можешь убить Казуму такой ничтожной атакой. Не может быть! Вы тут малость намусорили, не так ли? Это бесполезно. Я уже позаботился о снайпере на крыше. Что ты сказал? Неплохая попытка. Поскольку оружие эффективно, чем твоя магия. Тем не менее, у тебя слишком мало сил.
Ты изменилась, Мисао. Или я изменил тебе? Изменилась? Да что ты обо мне знаешь, чтобы такое говорить? Это правда. Эй вы, хватит! Мисао, иди за мной. Ты все объяснишь главе клана. Погоди! Сестра! 10 лет. Немало. Ты зашла слишком далеко, Мисао. Тебе не убежать от меня. По-моему, я не сделала ничего такого, чтобы ты меня преследовала. Аяна. Не притворяйся, что не понимаешь. Разве ты не осознаешь, что натворила? Нет. Нанять людей, чтобы убить с помощью оружия. Это акт измены члена клана Каннаги. Как будущая глава клана, я не могу допустить этого. Мисао, пожалуйста, остановись! Аяна, меня не заботят твои слова. Тогда у меня нет другого выбора. Появись, Энрайха! Эй, что вы делаете? Брат, Казума? Зачем ты сюда пришел? Чтобы вручить потерянную и найденную вещь. Потерянную и найденную? Наглая ложь. Аяна, Мисао всего лишь хочет убить меня. Не похоже, что она чем-то вредит Канаге. Послушай, как член клана Каннаги я не могу закрыть глаза на такое. Неужели не ясно? Нет. В любом случае, тебя это не касается. Оставь ее. Что ты сказал? Она пыталась забрать твою жизнь. Если ты отпустишь ее, она нападет на тебя снова. Меня это не волнует. Как же так? Эта девочка ни царапины на мне не может оставить. это бесполезно. Неужели ты не понимаешь, Мисао? Он не один из людей твоего уровня. Почему? Почему? Ты один из тех, кто убил его, моего брата, Такея. Мой брат. Мой любимый брат. Мой добрый брат. Только он в моей семье заботился обо мне. Почему ты это сделал? Скажи мне, почему? Мисао, ты должна быть сильной. Так ты сможешь перенести одиночество. Нет, брат. Я не одинока. У меня есть ты, брат. Мисао. Я никогда тебя не прощу. Никогда. Я обязательно заставлю тебя пожалеть о содеянном. Ну давай попробуй. Брат, Эй, Казума!
Что ты хочешь? Может быть, смерти? Или мести? Или стать сильнее? Все вместе. Немало. Хорошо. Я могу сделать, чтобы твои желания стали явью. Просто следуй за мной. Что? Мы готовы начинать. Да, ангел. Перевод Шуршур, озвучено командой XDub. Текст читали Изанами, Анзен, Ватанабе, Эорит, Айчик и Майонезка. Релиз не для продажи. Misao, 私にさえあなたの容器は見える。